Доктор, они так громко храпят. Почему они сами не просыпаются? Еще Марк Твен сказал, что непонятно, почему храпящий сам себя не слышит. Действительно такой феномен, человек очень громко храпит, мешает всем окружающим, но при этом сам спит. Но сон у храпящего, как правило, некачественный. Храп это может быть еще и симптомом так называемой болезни остановок дыхания во сне, от которой, в общем-то, можно умереть. Потому что у человека часто останавливается дыхание во сне, это недостаток кислорода и потенциально летальный исход. Поэтому на громкий храп нужно обращать внимание.